Барселона останется в составе Испании. Парламент Испании проголосовал против проведения в провинции Каталония референдума о независимости. Основная причина – стремление к самостоятельности – финансовый конфликт с Мадридом. Каталония сейчас является самой богатой областью Испании. В связи с этим Мадрид требует от зажиточного региона отчислять больше доходов в государственную казну. Лидеры автономии, естественно, этого не хотят, предпочитая распоряжаться деньгами самостоятельно.